общем, после многочисленных попыток замен всяких там реле, предохранителей, мы имеем в сухом остатке ничего. Куча ошибок горит. Горит, короче, вот этот треугольничек, чек-энджин, airbag горит. Короче, вся палитра, вся гирлянда. Но меня смущает этот ключ. Вот, я вообще не понимаю, читает ли он его ключ этот или не читает. Вот, меня смущает то, что если я вытаскиваю батарейку, то замолчит уже. Кошмар. Слава тебе, Господи. Если я вытаскиваю батарейку с этого ключа, то он также тарахтит и он не реагирует. Такое впечатление, что проблема может быть вот в этом. Кто знает, кто знает.